Итак, я домохозяйственная метелица, метель. Так, чтобы равномерно метелить, на мне фартук. Но когда я хочу, чтобы метель была особо сильная, я фартук снимаю. И тогда вот такое платье, вот и вот такое платье становится. И тогда метель становится особо сильная метель. Вот такая. А потом я вдруг в какой-то момент начинаю считать, что хватит сильно метелить. И тогда я опять беру свой фартук, вот так вот потрясу его, раз. И метели успокаиваются, они становятся слабенькими. Вот я, все, что в моем платье колышется, это все отражается на планете в виде метели. Есть еще один момент. Сейчас покажу. Когда я считаю, что метель должна быть особо холодная, тогда я надеваю свои ледяные перчатки. Я метелица метель. В общем-то, добрая и теплая девушка. Но когда надо, чтобы подморозило, то я надеваю ледышки, ледяные свои перчатки. Такие же есть у зимушки зимы. Да. Но она обеспечивает снежинки, много-много снежинок, чтобы вся земля была покрыта снегом. А у меня эти же перчатки, такие же перчатки, они имеют другое предназначение. Чтобы метель, ветер были более холодными, были более заснеженными, более колкими. И так мету. И все это холодно, морозно. Холодно и морозно. Ну вот такая я. Я такая метелица, метель. Метелица, метель. Метелица. Метелица, метель. Метелица, метель. Метелица, метель. Вот такая я. Вот такая я. Снежная. Снежная, снежная. Снежная.
Ну что, я как смогла, так отсняла. Вот такое у меня платье. Такая у меня корона. Я решила, что у метелицы метели не может быть каких-то кудрей, потому как она рабочая лошадка. Вышла и мети, вышла и мети. Зимушка, она еще пришла, все разложила, все покрыла снегом. И, в общем-то, она может почивать на лаврах. А метелица, она же должна все время напоминать, что вообще-то, друзья мои, зима на дворе. Я шла, когда сейчас на склад, вот так шарфом замоталась, а там пушинки, они все приклеились к моей губной помаде. Нервы портят, портят нервы, портят. Вот. Утром проснулась, глаза не открываются от отеков. Но я решила, глаза от отеков утром не открывались. Но я решила все равно идти и сниматься. Ну, от того, что я постараюсь к вечеру, например, снять отеки, я что, стану моложе? Моложе я не стану, краше я не стану. Я все равно молодец. Попробуй вот такой наряд с шеей. Попробуй вот так прибрись куда-то еще сниматься. Конечно, я тороплюсь. Я сильно тороплюсь. Почему тороплюсь? Почему я тороплюсь? Какие-то образы, какие-то короны. Что-то все время снимать, все время что-то выкладывать, что-то писать, что-то сочинять. Сильно тороплюсь. Нервничаю. Все, мне кажется, что у меня времени мало осталось. Нет, я не жалуюсь. Понимаете, мне вот сегодня 3 декабря, а 8 декабря мне 65 лет исполняется. Не каждому везет столько прожить. Прожить вот такую большую длинную жизнь, 65 лет. Опять же, конечно, это еще не средняя продолжительность жизни в нашей стране, но все-таки немало. А мы же не в Японии, где средняя продолжительность лет 100, или в Великобритании. Ну вот, так что я не то что жалуюсь, но просто я понимаю, что в любой момент моя ремиссия может закончиться. И все, мне кажется, не успеваю. Дали мне ремиссию 6 месяцев, но 3 месяца уже прошли. И не так, чтобы я забыла о болезни, потому что у меня все время болит печень. Чего знает, какие мысли. Ремиссия может закончиться в любой момент. И поэтому мне хочется быстрее успеть. Быстрее что-нибудь успеть. Еще я задумала несколько образов, как надо же быстренько все это реализовывать, пока еще есть ремиссия. Поэтому я сегодня решила, отеки и отеки. Как смогла, покрасилась. Бровь подвела. Крем-пудрой нама. Ну что, я стала краше. Я очень сомневаюсь, что я стала краше. Но платье-то шикарное. Платье невыносимо шикарное. Буду показывать. Сейчас буду показывать вообще, из чего состоит мой наряд.